поток в ВДНХ открылся. 15 тысяч человек в очереди стояло. Беззащитный, але рабочий внимание. Поверните налево, затем поверните. Oh shit. Oh fuck. That's not fucking good. Holy shit. I knew something was gonna happen. Shit. Стив Мейсон признан первой звездой дня в НХЛ. В матче регулярного чемпионата против Айлендерс он отразил все 46 бросков, что, правда, не спасло его команду от поражения по буллитам. Второй звездой дня был назван россиянин Евгений Малкин, он сравнил счет в матче с Баффало. Блять, дебил, когда ты, сука... Ух, блин! Na tyle istotne, żeby istotna większość społeczeństwa domagała się czegoś. To bardziej problem sztandarowy niektórych partii. Pan Maciej. Ёбаный в рот. Очень красиво. Я его как-то то ли... Бля. Ой, господи, царица небесная. Ты чё, дурь... Ой, идиот, а? Я подарил ей не только фен, я подарил ей еще цветы, хотя... Леня, выжми. Желательно, чтобы еда не подгорала, потому что еще в славянском считалось, что как раз огонь символизирует судьбу.
Сядешь куда. Ух ты, ёпта. Yippee! Блять.